Ну, доброго дня, Мария. Добрый день. Алло. Виктория Романина, досудовый видео, компания BitCapital. Ой, Почему а где Дарья? Думаю? Да что такое, где оплата? А где Дарья? Все, вы в досудовом видео. Компании, да. Почните. Компания, я как не да? да? Ну, чтобы не звертаться, Машуня, ты шлюха, напевно, что-то не разумеешь, или что, По-хорошему не понимаешь, старая кошелка, 55-летняя. Ты хочешь, чтобы тебя позорили, своей срапой толстой будешь отрабатывать? А когда ты будешь... Ты себя видела, крокодил? Крокодил, ты себя видела? Крокодил, крокодил, Гена крокодил. Старая жопа. Слушай меня внимательно, Машка. Смотри, я сейчас делаю так, что ты вот там весь колхоз где Ой, живешь, ты живешь, будешь ты собирать помощь. Ты понял? Квартира Айпадом. Маша, старая, тебе что там, я не нашла тебе любовника, я который тебе поможет. Помогу, да. Машуня, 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 свобода, слушай меня. У тебя тебе Рот закрыла, тварь, рот закрыла. И уже пацанам приедут с тобой, переговорят. Кошок, ты добрая. -то Слушай меня внимательно. Слушай меня внимательно. Меня видите, меня грехи, мерзость. Ты мерзость. Ты, мерзость ты, ты посмотри на себя. Ты уже свои обои бодрная. Ты вот ранишься 55 лет.

Виктория Романовна Биткэпитал, муж, так что мы будем делать? Чего с женой не возвращаете компанию Биткэпитал в музыку? Что делать будем? Вам неуж... неужели уж не лет жить. жить, жить, жить так не, не ложат... соседи ты говорит, слушай меня, придурок, внимательно. Я не знаю, что вы же уже, потому что, знаете, скоро уже поток тот свет пора, а то вы такие вот неадекватные, да. берете чужое, не отдаете, надо жить до своих средств

я тут твой крокодил, видел, да крокодил, где такая... такая... на крокодил, где на крокодил. Да развал, у тебя видно, а уже у тебя рвать хочет от этими крокодила. Слушай, слушай меня, раз. там сосичку, да слушай да меня, соседи, соседи, сейчас к вам приходит, блядь. Алло. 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 Муж. Биткепитал. Ну что, в личный кабинет. Машинку оплачивать будешь? Не, просто смотришь. Да. Смотри, придурок, я тебе делаю скидку, тебе же не делаю скидку, я закрываю сейчас вопрос. Хорошую скидку делаю. 150 ее закрываю вопрос. Ты слышал меня? Не, ну с такой подачей иди ты нахрен. Что с тобой со своей скидкой? Я тебе еще раз говорю, говорю, придурок. Ты будешь платить все, ты понял? У тебя 5 минут. Хочешь закрыть за 150, за жопу оплатил. Я вот не могу... И на в жабу свою. он там сало сил, блин, спускай. А что? А что? у шлепок? ты слышал меня? Шушлёбок, когда ты ты слышал? На трассе, когда ты голос жопой бегал, там и слышал. Ты понял меня, придурок? Очкаловый, очкаловый, очкарик и очка как и все на отстало. Все, скидки все, забыл. Забыл тебе приснилось, будешь письмо платить. Привет. Алло. Oh yes. Алло. ну снова, биткейт, Привет. в там, заходим в кабинет.

Придурочный, да не плати. Фи -фи -фи. Теряйся, теряйся. Жена О, там ты еще ты болит, ты не выйдет. Жена здорова, давай. Ты теряйся, пейся. Пейся, теряйся, бомжара. а ну, добрый день, ранок. Ну, а Ой, Марина, человек. В лекарне. В лекарне. Биткэпитал. чему в лекарне? Что сталось? Довели ви її до нервового зриву. Ви її довели. Ага. Хорошо. Також розумієте, що питання рано чи пізно треба Вирішувати. Ага. Ми довели. Ви самі себе, самі себе довели. Дивіться, я роблю сьогодні гарну знижку і вирішується питання. Нахуй Ротяку закрий, бо вона там не вийде з тієї лікарні. Ти зрозумів мене? Ага. І будеш ти за все платити. Ти зрозумів мене, придурок. То вика, кажу еще раз, ты решишь сегодня петання, и ты подавай свою заразу для полной